Недавно власти рассказали, что Пищаловский замок, он же Володарка, он же самая жуткая тюрьма Беларуси, после реконструкции превратится из СИЗО в открытое культурное и общественное пространство. Поздние постройки снесут, забор уберут, а исторические здания якобы сохранят и частично восстановят до их оригинального вида. В самом здании замка планируют снести внутренние перегородки, добавленные в советское время, чтобы открыть там, нет, не музей, а рестораны и коворкинг. Еще по проекту планируется туристический центр и место проведения концертов. Даже звучит жутковато, особенно зная, что замок этот изначально строился как тюрьма и все 200 лет использовался по прямому назначению. Давайте обсуждать, что бы вы сделали с этим местом.